вокзала. Потерянный взгляд и тусклый свет в гниющих коридорах. Снующие люди, чемоданы, тот робот. Что-то вроде «я люблю тебя» и шепот. Отсутствие смелости сказать сокровенное, вполне искренне и не вычурно. Папа, я забыла, что такое быть смелой. Я совсем очерствела среди этих человечных. С ноги на ногу, через 15 минут поезда прибытия. Какие-то знакомые, чужие, удалить бы их. Мне что-то все время мешает обнять тебя бережно. Наверное, полнейшее неумение быть с тобой нежной. Ведь можно коснуться, но не нащупать мгновение. Мне бы для тебя теплого ветра дуновения. Да только не властно ни время, ни цели, ни помыслы. Ты уезжаешь. Мы вновь с тобой порознь. Сказать бы, что я — это ты. Перешагнуть эту пропасть молвы, чуждых идей, расстояний и вымыслов. Пап, кажется, снова слезы зависли. Пап, не привыкла с тобой обращаться. Пап, если сможешь, быстрее оставайся. Я ненавижу вокзалы. Среди их пустых обещаний, среди твоих быстрых прощаний, чуждых мне топаний мимо снующих. Пап, я лишь хочу, чтобы нужно было душу отдать за улыбку твою. Поэтому, знаешь, перетерплю. Ты что-то говоришь, теплое, нежное. А мне прикричать бы, что смежное мое сердце навеки рядом с тобой. Пап, твою дочь накрыла волной. Честно, люблю тебя. Знаешь, мам, а я перестала петь. Мам, прости, я совсем прокурила голос. Смотри, мне некуда больше взрослеть. Моя взрослая жизнь сложилась из черных волос. Ты мечтала, я знаю, чтобы не детей, не семью, чтобы жизнь сложилась трехкомнатную квартиру. Мам, прости, я опять тебе не звоню. Да куда мне сидеть? Мам, прости, я опять напиваюсь кофе и до одури по ночам сочиняю стихи, и опять не выспалась. Мам, как же мне плохо. Снова двойка за пар. Не выучила, прости. Мам, не плачь, ведь ты правда самая лучшая. Это я не путевая, просто схожу с ума. Ты не спрашивай, мам. Я все расскажу сама. Мам, прости. Я опять тебе не звоню. Мам, прости. Я с тобой навсегда, слышишь? До конца любого барометра. Только улыбайся почаще. Сразу дышится легче, мечтается. Слагается, делается, достигается. Ты улыбаешься, все меняется. Но я ненавижу вокзал. Эти огромные расстояния. Эти ужасные, молчаливые прощания. Они у меня тебя вновь отобрали. Yeah.